Ну і одразу до подій е, між Україною та Росією, до нашої війни, яку ми віддаємо за звільнення України. Як ви оцінюєте вплив українських безпілотників на нафтопереробну і транспортну галузь Російської Федерації? Я, я вважаю, що, по на наліці практичний ефект абсолютно. І ми періодично, в тому числі, е, визначаємо ці статистичні дані з відкритих істочків о том, що производство и экспорт российских продуктов нефтепереработки падает. То есть на лицо прямой материальный ущерб, причем в такой важной для российского бюджета области. Более того, есть ущерб и медийный, и психологический, потому что когда горят нефтебазы, когда наносятся эти удары по весьма уязвимым местам, все это не остается вне внимания, скажем так, в том числе российского населения, в том числе тех, кто проживает поблизости. Соответственно, кто-то, кто на это способен, задается вопросами, а как же такое может произойти, и вопросы прямо или опосредованно адресуются власти. В общем, можно говорить, что речь идет об очень значимом направлении, но здесь есть пару «но» для того, чтобы это играло в самом деле огромную роль во всем, что касается российских доходов, я имею в виду, или их недополучения, и тем более играло роль во всем, что касается событий на поле боя, такого рода удары должны носить очень системный характер, продолжительный и быть очень эффективными на протяжении долгого времени. То есть отдельные эпизоды, которые мы наблюдаем, иногда даже мы видим некую системность, безусловно, приводят к материальному ущербу и моральному, и медийному, как я уже говорил. Но если э, вот рассмотреть это на уровне макро, то здесь э, нужна большая системность и большие результаты, чтобы это оказывало уже очень серьезное влияние. Тем не менее, для России это чувствительно, как я уже говорил, и в плане бюджетно-экономическом, и в плане медийном. Э, Россия даже э, некоторые свои удары по украинской инфраструктуре обуславливало это тем, что это якобы ответ на действия украинцев. Это показывает, что удары незамеченными не проходят. В целом же ситуация такова: системность определенная на лицо, но большие результаты достигаются большим количеством последовательных ударов. И в скобках мы, конечно, имеем позицию Соединенных Штатов, которая на этот счет была негативной, и иногда создается впечатление, что украинцы ее не принимают, когда мы видим последовательные удары. Ну, з іншої видим, ми відомо, щоб было очень много. І я допускаю, що в какой-то э, это американців вчитують. Це моє предположительно. ну ми ж з вами розуміємо, це не секрет, що насправді оті санкції, які мали потужно впливати на російську нафтову галузь. А по суті, не працюють, тому що відбувається тіньова торгівля нафтою та нафтопродуктами з території Росії настільки потужна і об'ємна, що дозволяє Росії певною мірою підтримувати війну, оскільки це основна стаття їхніх доходів. То таким чином, я думаю, що і оці заяви про невдоволення українськими ударами по російських НПЗ звучать ну, досить таки обережно. Вони не носять якогось імперативного характеру і наративу. Тут питання таке: чи нам пробувати вирішити натиснути дипломатами на західний бізнес через уряди країн, чи все ж таки продовжувати ось ці удари по НПЗ або можливо скомбінувати ці процеси? Во-первых, одно не совсем связано с другим, теоретически можно именно то, что вы отметили, комбинировать. Значит, тот вопрос, по касательно ударов, естественно, рассматривается во всех аспектах. Способность, способность достигать результата с военной точки зрения. В тот момент, когда длинная рука, а это широкий перечень эффективных боеприпасов соответствует поставленным задачам, есть возможность добиваться вот того самого системного результата. На мой взгляд, судя по тому, что мы видим, украинцы еще не там. Украинцы прогрессируют, вооруженные силы Украины, удары становятся эффективнее, если мы в ретроспективе смотрим, оглядываемся назад. Однако такое воздействие, которое существенно уже сейчас повлияло бы на всю эту отрасль, мы его еще не видим. Либо украинцы придерживают свои возможности. Возможности есть, но они придерживаются. Касательно воздействия на бизнес, тут дело такое. На мой взгляд, в первую главную очередь нужно воздействовать на сами правительства западных стран, ведущих западных государств, а вот они уже при желании разберутся с бизнесом. Скорее, на, наоборот, не получится. А вот с правительствами западных стран есть проблема. Они испытывают, они действуют исходя из такого диссонанса, я бы это назвал. С одной стороны, вроде бы нужно помогать Украине и ослаблять Россию. а С другой стороны, никто не хочет ударить по собственным интересам, как они это видят. А собственный интерес любого политика западного, и не только западного, это переизбраться. И если экономическое положение в его стране ухудшается, и цены на бензин в частности вырастают, это бьет по его шансам переизбраться, и вообще, э, вообще бьет по его популярности. И вот этот вот диссонанс хотелось бы помочь Украине и придавить Россию. Ну а как же ведь, если цены на нефть вырастут, если мы наложим серьезные санкции на Россию, цены на нефть ведь вырастут, и тогда нам самим, как политикам, и вообще, в принципе, экономикам наших стран придется похуже. Вот этот вот дицинанс, к сожалению, бьет по самим санкциям, по их эффективности. На самом деле, они довольно эффективны, эти санкции. Скажем так, без них было бы хуже. И то, что Россия использует теневой флот, заставляет ее тратиться лишним, лишние средства тратить на на, собственно, транспортировку нефти и продажу нефтепродуктов. Есть другие сложности. То есть, скажем так, без санкций было бы хуже, но для того, чтобы санкции были по-настоящему эффективными, я их называю удушающими, естественно, страны Запада должны были пожертвовать бы кое-чем, в том числе и пойти на политические риски внутри своих стран. Однако, как я уже говорил, политические интересы собственные, они всегда ближе к телу, превыше всего, и, в общем-то, результат на налицо. Давиде, а якщо можна коротко, на вашу думку, скільки мали би тримати, тривати такі жорсткі санкції, щоб Росія задихнулася? Ну, от ідеальна модель, ідеальна модель: всі сказали, все, не торгуємо, всіх посередників притисли. І от скільки часу, щоб Росія зупинилася? Но тут нужно считать, и, во-первых, конечно же, такого рода санкции, насколько они удушающие и смертельные, это нужно серьезный подход, разработка и так далее, и так далее. Я бы сказал так, что сами по-настоящему серьезные санкции, когда они работают и резко обрубают доходы, естественно, несложно посчитать, вот Россия получала это там столько-то миллиардов долларов в год, сумма резко уменьшилась. Глядим дальше, и вот этот расчет, этот расчет простой, но для начала эти санкции нужно принять, во-первых, а не выдавать желаемое за действительное. И далее, чтобы понять, как они именно работают. Теперь, что же касается, что же касается еще одного фактора очень важного. Даже не обязательно ждать, пока они полностью обнулят российские доходы. Важно демонстрировать некую неумолимость и непреклонность. Если бы санкции принялись, и России стало бы понятно, что отказываться от них не собираются, и что будут только ужесточаться санкционный режим, возможно, у России бы совсем иные решения бы принимали по ряду разных вопросов. Когда понимают, что нечто последует неумолимо, и нет никаких вариантов этого избежать, уже само по себе этого осознания такого исхода имеет огромное значение и даже не, не, всегда нужно доходить, собственно, до самих санкций, до самих ударов. Это тоже важный, интересный момент. Но, к сожалению, мы пока с вами рассуждаем именно вот так вот умозрительно. Санкции хоть и имеют значение, но удушающими по-настоящему их не назовешь. И, соответственно, Россия к ним потихоньку или не потихоньку, но приспосабливается. Та Давиде, я насправді чому так поставив питання, говорячи про ідеальну модель, тому що насправді, якщо прикинути а, ось оцей вплив війни на західні економіки, оскільки вони зав'язані з Росією, то можливо треба було перетерпіти отаке різке відімкнення Росії з цього процесу вимкнення, а, і за якихось ну там півроку перетерпіти. Зламати оцей наступ напад Росії, посунути цей режим, а далі економіка відновлюється. А так від війни, за великим рахунком, оця галузь буде страждати дуже довго. І оці обхідні маневри. Ну, ми розуміємо, що під час війни ідуть і інші заробітки, і можливо, на це теж є розрахунок. Всюди своя економія і економіка. То можливо, я припускаю, так можна було б вчинити, ну але це звісно корисного Вы, вы правильно предполагаете, проблема только в, тех, в том самом, что у политиков, как правило, это свойство демократии, вообще многих политиков, политики не всегда смотрят вперед, не всегда учитывают стратегическую ситуацию и в долгосрочную перспективу. Политикам важна краткосрочная и среднесрочная, чтобы избраться и чтобы хоть как-то реализовывать свою политическую адженду. Так вот, решиться — Немедленно. Некий, я сейчас даже не говорю о классической э, боязни конфронтации с Россией в случае каких-то особо резких шагов, которая является частью стратегии западных стран. Но я сейчас говорю о том, что вот то, что вы говорите, перетерпеть, понести некие серьезные убытки год-полтора-два, дабы потом э, ситуация изменилась. Это выглядит правильно со стратегической точки зрения, но вот с точки зрения краткосрочной политической перспективы и среднесрочной, это не то, что по плечу многим политикам э, как на нынешнего поколения, но на самом деле не только нынешнего поколения. Э, рисковать и смотреть слишком далеко вперед способны немногие. И Запад, это очень важно понимать, это касается и помощи Украине в целом, и конкретно политики в отношении санкций. Все-таки, несмотря на все понимание проблемы и то, что нужно Украине помогать, Запад не считает эту войну своей или почти своей. То есть и подразумевается, что это не они не воспринимают себя как ведущими войну. И вот в это упирается очень многое. Когда ты буквально в смысле исходишь из того, что ты воюешь или ты почти воюешь, тогда готовность идти на жертвы разного рода экономические и другие, она гораздо больше. В остальных случаях это рассматривается несколько хоть и интерес, но более второстепенный и отсюда результат. Давиди, схоже, я з вами погоджуся, тому що ми навіть бачимо по нинішніх виборах, хто перемагає в Європі. Ми бачимо такий собі парад популістів, парад лівих сил, людей, які говорять про нинішню вигоду. Ну що ж, в нас немає іншого виходу. Ми живемо в цій ситуації. Давайте тоді перейдемо до обговорення оперативно-тактичного рівня. Наші кримські партизани фіксують якісь укріплення на березі Чорного моря, проте вони мають вигляд сумнівної ефективності. Я навіть зараз попрошу наших режисерів. Можливо, вони зможуть показати кадри, які виставили наші партизани. А теж. На своїй сторінці, от на вашу думку, взагалі чи вірять росіяни, що українські війська справді підуть на штурм з моря, і чи доцільно це робити Ось зараз? Якщо ви бачите, це показується оці укріплення на березі Чорного моря біля стратегічних міст, які намагаються укріпити росіяни. Ми бачимо оці мішки, якісь незрозумілі там ну даруйте надолби, або як це інакше назвати. Як ви вважаєте, до чого готується, чи це якась показуха, якась там ілюзія з боку Російської Федерації? Когда мы рассматриваем строительство и укрепление инженерных заграждений, нужно рассматривать их в целом, что там вообще есть, на каком конкретном участке. Если просто поэтому вот там, где мы видели эти мешки на одной из набережных или на одной из пляжей, это все-таки еще не дает полного представления, что есть вокруг. Но сами по себе конкретно вот такого рода укрепления из мешков это мелочь, это что-то наподобие поста наблюдательного для часового который наблюдает за морем назвать это серьезным укреплением никак нельзя и даже элементом серьезного укрепления то есть возможно укрепление где-то и присутствует кстати в прошлом году э, в преддверии летнего наступления украинского когда видно было что россияне всерьез опасаются его последствия они что называется, даже перег... всерьез перегибали со строительством укреплений, в том числе и в сомнительной ценности, в том числе и в местах, куда украинцев было мало шансов дойти априори. Тем не менее, они это делали, потратились. Там, конечно, имел место очевидный распил средств. Тем не менее, показательно они готовились к украинскому наступлению. Сегодня я не думаю, что они специально готовятся к украинскому наступлению. Оно не стоит на повестке дня. Такого рода укрепления напоминают посты, которые могут, ну, наблюдатели, на которых могут следить за происходящим на море, во всем, что касается разведывательных опасностей, разведывательных рейдов и специальных операций к этой угрозе безусловно они должны быть готовы с их точки зрения, потому что украинцы не прекращают такого рода действия и, и, и более того такого рода действия, что почти что анонсируется. Я имею в виду не только удары с воздуха, боеприпасами разного рода типа беспилотниками, ракетами и так далее, безэкипажными катерами, но и собственно рейды на территорию Крыма. Эта возможность учитывается, и вот что, что мы видели, это из такого порядка укреплений. Пока же еще я не думаю, что они всерьез, всерьез, испытывают опасения перед тем, что украинцы могут атаковать крупными силами Крым. До этого далеко. Крыму создание угрозы Крыму и с точки зрения России угроза его потери – это приближение украинских войск непосредственно к полуострову и к побережью Азовского моря. То, что в той или иной степени планировалось в 2023 году, однако на данный момент – Такого плана, что делать надо, правде в глаза смотреть, довольно далеки. Пока же они, как я понимаю, занимаются элементами показухи, готов, готов, подготовки к вылазкам, э, ну и такого рода демонстрации активности. Я знаю местных властей, которые должны показывать, что они что-то делают и не забывают об обороне. А взагалі, за нинішньої тенденції ведення війська, десантування з моря, якщо це не острів, якщо є зв'язок з суходолом, взагалі це ефективна тактика або стратегія ведення дій? Чи все ж таки зараз участь морских сил трошки послаблена, вот, например, через дею тех же беспилотных надводных дронев. А это зависит, кто с кем воюет и у кого какие возможности. Если мы, например, говорим о вооруженных силах Соединенных Штатов, то у них очень серьезные возможности десантироваться с моря и для этого существует отдельный, буквально в буквальном смысле, вид войск корпус морской пехоты, который действует в согласовании с другими силами. И Соединенные Штаты способны десантироваться с моря на территорию очень сильного противника, несмотря на разного рода уровни противодействия. С другой же стороны, когда воюют примерно равные противники или когда у кого-то нет возможности у страны, которая рассуждает о высадке с моря, нет возможности создать серьезнейшее и полное преимущество в море в районе высадки, в воздухе над районом высадки и обеспечивать плацдарм постоянно подкреплениями и снабжением, то высадка становится абсолютно нецелесообразной, очень рискованной и, если не сказать хуже, вообще нецелесообразной. Поэтому, когда воюют равные противники, когда у оппонента есть серьезные Средства противодействия, о высадке речи не идет или почти не идет. Я имею в виду о масштабной высадке, да, не каких-то рейдах, или силах специальных операций. И яркий тому пример. Начало войны, большой войны. Россия, казалось бы, наступает, имеет целый ряд преимуществ, но даже они, несмотря на вся, все вот эти вот, казалось бы, плюсы, не решились на высадку с моря в районе Одессы, например, потому что понимали, что условий для этого нет, хотя у них очень чесались руки, и на каком-то этапе они, если бы успехи продолжились, они эту высадку, насколько я понимаю, планировали, но даже это даже у них не было той возможности, я имею в виду, для, для с успехом ее реализовать, не было э, при всех тех очень тяжелых для Украины обстоятельствах, и это показатель. Так, я пам'ятаю, що єдині єдиний випадок морського десантування, це здається, було біля Маріуполя, західніше Маріуполя, коли російські десантні кораблі ще навіть і заблукали. Наскільки пам'ятаю цю історію, то вони поплутали точку висадки і висадилися на десятки кілометрів далі від Маріуполя, і чим провалили свій план? Тобто не було настільки яскравого ефекту, хоча зрештою. Що, звісно ж, цілий по захопленню Маріуполя вони досягнули. Пане Давида, хочу пане Давиде, я хотів би тепер перейти на трошки інший горизонт. Протистояння Японії і Китаю воно ще не очевидне і не настільки яскраве, але напевне ви мене підтримаєте в цій думці, що треба помічати дрібні деталі. З дрібних деталей складається Абсолют, загальна картина. Абс, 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 абсолютно. з них вся картина. Все так, а, Японія нам по суті союзник Японія і Китай. Китай, очевидно, підтримує країну агресора. На якій стадії ось це їхнє протистояння і чого, на вашу думку, а, можна чекати найближчим часом у індотихоокеанському регіоні та біля берегів Японії? Более, я бы, я бы сказал так, что очень-очень довольно много непредсказуемого сегодня по, по, этому поводу. И вот почему. Если ранее, последние десятилетия, Китая был ну, такой значимый элемент коллективного руководства, и политика Китая не то чтобы просчитывалась, но более-менее была очевидна общая стратегия Китая, причем это касалось и экономического, и военного развития, и внешнеполитических подходов, последние годы, когда э, власть председателя СИ стала в заметной степени единоличной, то есть ну, авторитаризм гораздо, гораздо больше усилился, предсказуемость, э, предсказуемость стала меньше. То есть, с одной стороны, логика вроде бы говорит, что Китай должен придерживаться, должен. Ну, кому он должен? Придерживаться той самой стратегии, которая придерживался и раньше. Это планомерное экономическое развитие, технологическое, это сохранение связей с Западом, который является главным рынком Китая и главным источником технологий, наращивание параллельно мощи вооруженных сил, чтобы там через X лет выйти на качественно новый уровень во всем, что касается влияния и возможностей, как военных, так и экономических. Но когда власть становится более авторитарной, иди, знай, что может прийти в голову одному человеку, и это что-то, что приходит в голову, может оказаться не совсем тем, что, чего страна придерживалась раньше. В принципе, с одной стороны, Японии и Китаю делить гораздо меньше, чем, скажем, понятно, чем Китаю и Тайваню. Тем не менее, они по-прежнему остаются потенциальными противниками. В Японии испытывают все большую и большую тревогу в отношении Китая. Японцы, японцы наращивают свои вооруженные силы, мощь вооруженных сил. И вот этот процесс это очень важно. Я думаю, продолжит, этот процесс продолжится, причем с большей силой придерживаться вот этих самоограничений, которых японцы придерживались долгие-долгие десятилетия после Второй мировой войны, сегодня становится все менее и менее целесообразно в свете э, имеющихся угрозы, кстати говоря, и угроз от России тоже определенная угроза исходит. Э, и э, Северная Корея тут же, и, конечно же, Китай. Поэтому японцы будут наращивать свою военную мощь, японцы будут более активными игроками на внешнеполитической арене. Возможно, японцы отойдут от своих самоограничений во всем, что касается и торговли, и поставок оружия. Однако прогнозировать какие-то либо события очень много, я же говорю, упирается в Китай. Насколько китайцы будут вести себя агрессивно, насколько они будут придерживаться более осторожной стратегии, если будут придерживаться. Но японцы отходят от этих ограничений, которые на себя накладывали очень и очень долгие годы. Этот процесс ускорится и, конечно же, все очень важно. Роль Соединенных Штатов во всем, что будет происходить. И тут понятно контекст. Выборы будущего президента Соединенных Штатов. Естественно, кстати, возрастает и роль Южной Кореи, которая наращивает свой военный потенциал, которая становится все более существенным игроком, игроком на международном рынке вооружений. Взаимоотношения между Южной Кореей, Японией и Тайваньем которые, кстати, не очень простые на самом деле, а с другой стороны КНДР и Китай. В общем, все там очень и очень интересно, и очень многое упирается в не особенно предсказуемую власть в Пекине. А почему она не особо предсказуема? Потому что она стала гораздо более единоличной, чем раньше. Давиде, а на вашу думку, чи могли б ви назвати певні маркери, ну які б на ваш погляд були б тривожними, що які б означали, що утворилася якась небезпечна суміш, вибухонебезпечна суміш? А, а і чи можливе розв'язання отого напруження а, через гонку озброєнь? І чи є шанс, що там взагалі нічого не спалахне? На вашу думку? Во-первых, шанс всегда есть, что что-то вспыхнет. И, есть, и всегда, даже когда нарастает напряжение, нарастает своего рода риски так называемой мискалькуляции, когда даже стороны чего-то не хотят, но шаг за шагом, слово за слово, и может произойти вооруженный инцидент, что само по себе для последних десятилетий было бы ну, таким серьезным эскалационным шагом. Значит, гонка вооружений уже идет, безусловно, и она будет усиливаться. Китайцы, естественно, наращивают и качественно, и количественно свои вооруженные силы. Северокорейцы в это вообще естественное состояние. Южная Корея не отстает. Япония тоже понимает, что о, здесь надо держать ухо востро. Так что гонка вооружений — это, это как раз признак той напряженности, которая есть и которая будет. Тайваньцы, естественно, тоже прекрасно понимают, что что им может грозить. И работают, кстати, я так исхожу из того, что долгие годы они немного запустили свою обороноспособность, но, впрочем, в последние годы и прямо сейчас они этим занимаются всерьез. Очень много упирается в США. Еще раз, насколько американцы будут демонстрировать решительность противостоять планам Китая, в том числе готовность вступиться за Тайвань, если будет такая необходимость. Ну а по своего рода маркером и показателем взрывоопасности будет отношение и подход Пекина к тайваньскому вопросу. То, что, если Пекин будет форсировать именно эскалационные, эскалационные шаги, в том числе такого военного плана, мы об этом увидим. И мы, мы это увидим. Мы увидим также, если есть какая-то подготовка к масштабной военной операции. Это не может остаться незаметным. Это будет предусматривать множество поразительных по масштабам логистических шагов. Если мы заметим, мы, а вернее разведывательные сообщества заинтересованных стран заметят эти шаги и заметят, что подготовка реальный характер носит, это будет очень серьезный признак. В общем, насколько китайцы, кроме вот таких вот декларативных шагов, разного рода нарушений воздушного пространства будут готовы заходить дальше и дальше. Это будет своего рода показателем. Ну и, конечно же, японцы и южнокорейцы, южнокорейцы гораздо раньше, тут понятно, по причине северного соседа, японцы сейчас будут продолжать шевелиться и будут играть более активную роль во внешней политике, потому что их оппоненты, а это и Россия, это и Китай, и это Северная Корея, не оставляют именного выхода. Давиде, насправді в мене залишилося до вас ще багато питань, але у нас буквально півтори хвилинки лишається на розмову. Хотів у вас уточнити: чи не вважаєте ви, що Штати Сполучені Штати, наш добрий союзник, а зараз перебуває у уразливому стані? Під час виборів, під час цього ну, певної політичної непевності, якщо можна так сказати, і скільки часу займає ота от підготовка, про яку ви сказали, що ми могли б зрозуміти, що Штати вступляться, наприклад, за той Тайвань, чи не вступляться, чи поміняють свою позицію, чи не поміняють. А от скільки оця небезпечна дельта по часу, скільки вона триває? Я не думаю, что возможность нападения на Тайвань полноценного, никаких-то там инцидентов, а попытки захватить Тайвань стоит на повестке дня в ближайшие недели и месяцы. Это было бы в любом случае диким, совершенно диким переходом. Китая от старой стратегии к новой и которая и нового так захват Тайваня, скажем так вот прямо здесь и сейчас попытка захватить Тайвань, которая я считаю Китай не не готов чисто физически на данный момент ко всему прочему. Тем более он не готов при участии, если Соединенные Штаты помогут Тайваню. Он нанесет удар по экономике, по экономическому технологическому развитию и стратегическому подходу Китая, которого он придерживался десятилетия. Поэтому перспектива нападения на Тайвань, на мой взгляд, более отдаленная. И американцы, конечно же, должны следить за происходящим. Я бы не сказал, что сейчас предвыборный момент, есть вот эта дельта, Китай еще к этому не пришел. Об этом рано пока говорить, но Китай, видимо, это стремится и стремится повышать свою готовность к захвату Тайваня. Это очень важно. Подготовка к гигантской десантной операции и начало гигантской войны Э, вспомним, как все заметили подготовку к нападению на Украину в 2022 году, для того, чтобы напасть на Тайвань с далеко идущими целями, так как эта операция десантная подготовка должна носить гораздо более обширный характер. Я думаю, что это сейчас не стоит на повестке дня, но это стоит на повестке дня в принципе в ближайшие годы, тем более в свете авторитарности и единоличности режима э, господина Си, вернее, товарища Си. Дякую вам, пане Давиде, за вашу прекрасну аналітику і за певне заспокоєння. Тобто, я так розумію, що до завершення виборів в Сполучених Штатах ми напевне сподіваюсь, не побачимо нових конфліктів військових масштабних. Хочеться вірити. Спасибі, що знайшли час для розмови і невдовзі побачимось до вашої до нашої перемоги. Спасибо. Взаимно. К сожалению, я не уверен, что мы не увидим новых конфликтов. Возможно, увидим те или иные расширения. Но что делать? Такова человеческая порода и таковы современные реалии. Всего наилучшего. Дякую вам. Дякую. Я же нагадаю, что на зв'язку с студией был наш военный оглядоч из Израиля Давид Шарп.